Ух ты! Офигеть! Такое я вижу впервые в заброшенном доме. В этом видео я покажу вам дом известного скульптора Пьера Жермена, который посвятил всю свою жизнь творчеству и созданию невероятных шедевров, но чья история имеет очень трагичный конец. Меня зовут Толяныч, я путешествую по миру в поисках удивительных заброшенных мест и невероятных историй. Приятного просмотра. Начинается новое приключение. Мы проникаем в заброшенный дом. Напротив, как обычно, Машины приезжают, и только что человек прошел. Но самое главное, чтобы нас не заметили соседи. А человек не посмотрел на нас? Нет, он просто прошел. Соседи, думаю, не увидят. Они же не стоят у окна, блядь, круглосуточно. Погнали. Охренеть, какой он большой. Смотри, какой он большой. В таком доме могут реально стоять датчики движения рабочие, поэтому новый инструмент, который у меня с недавних пор появился, тепловизор, мы его, естественно, будем применять, в том числе и сейчас. Главное, чтобы двери и окна были не заколочены. Да. Вот такой вот, друзья, тепловизор для телефона. Мне прислали компании Infrared. Очень удобная штука, компактная. Буквально втыкаешь в телефон, и он сразу все видит. Смотри. Ага, это от солнца, я так понимаю. Это от солнца. Вот само здание, видишь? Это крыша теплая от солнца. Ну да, на камеру это не похоже. Это такой, видишь, большой тепловой след. Да. Смотри, дымовая эта труба как нагрелась на солнце. Угу. Солнце прям на нее светит. Да, видно. А здесь, видишь, практически ничего нет. Ну, камера или датчик, они как точка были бы. А здесь, видишь, именно полоски, линии. То есть это именно вот куда солнце сейчас светит. Во дворе, как мы видим, валяется всякая всячина. И по внешнему виду этой всякой всячины можно сделать вывод, что дом заброшен уже лет 30. Бочка выглядит очень атмосферно. Маленький сарайчик. На входе нас встречает ванная комната. Эти стульчики также прозрачно намекают, точнее их состояние намекает на то, что дом заброшен действительно уже много лет. Вот такая плита здесь стоит. Нестор Мартин. Может быть, кто-то знает эту фирму? Напишите. Такая кастрюлька для хрючева. Нормальная. Я в который раз уже, знаете, на что обращаю внимание? Что в 80-х кастрюльки в Европе, которые вот я встречаю в старых домах, они по дизайну реально очень похожи на советские. Возможно, советские дизайнеры, скажем так, тырили идеи, не спорю, возможно. Опять же, если кто-то из вас обладает какими-то знаниями на этот счет, поделитесь, пожалуйста, в комментариях. Ну и подсобка такая для вазоны с цветами, консервы всякие здесь стояли. Ну, стандартная кухонная подсобка. И тут, видимо, тоже. Да. Следующая комната довольно пустовата. Телевизор. Старенький утюг. Бутылка вискаря. И буржуйка. Старенькая буржуйка. А, вот еще один телевизор стоит. С другой стороны холодильник я сразу пропустил. Зануси. Зануси фирму я знаю. У меня когда-то была стиральная машинка Зануси. Много лет прослужила. Хорошая была.
Друзья, буду очень благодарен, если вы найдете возможность поддержать канал на Boosty. По цене чашки кофе вы получите доступ к десяткам эксклюзивных видео не только про заброшенные места, но и другие мои приключения прошлых лет, в том числе запрещенные Роскомнадзором и Ютубом путешествия на грузовых поездах. Ссылка в описании. Ух ты! Какая просторная столовая, двойная, причем, смотрите. Офигеть. Офигеть, класс. Все, у меня начинают глаза разбегаться от этой всей красоты. Сейчас я вам все покажу. Ну, конечно, ё-моё, ну как же ж без пианино на заброшке. Так, я думаю, пора у злого кота тырить фишку и учиться играть куклу-колдуна. Работает. Так, давайте все подряд смотреть. Телевизор Philips, очень старенький. Смотрите, какой пульт. Я таких еще не застал. Это, наверное, годов 70-х, 80-х. Лампа такая старенькая. Так. Картины вышитые. Портрет, возможно, владелицы, возможно, предков владельцев. Здесь просто какая-то картина. Камин неполноценный, в камин интегрирована буржуйка. Вот такая вот. Причем, заметьте, на ней еще можно было сверху что-то готовить, как на наших печах. Сковородочку, кастрюлечку поставил и хрючево варится. Друзья, возвращаясь в предыдущую комнату, давайте посмотрим, что у нас здесь есть. Опять же камин, в который интегрирована буржуйка. Мрамор. Похоже, что да. Похоже, что это действительно мрамор, не имитация. Вот такие мраморные часы интересные. И вот такой вот интересный я в зеркале. Статуэтки различные. Вот это непонятно. Это картина, да, скорее всего. Я вначале подумал, может, это фотография владельцев, а вот это уже фотография. Иисус тоже церковная. Вот эти книги, мне интересно, какого года. Они выглядят прям очень старыми. Давайте посмотрим. В последнее время во Франции, в Португалии начали попадаться антикварные книги. Интересно, какого книги. Эти книги какого года? Нет, не здесь. Вот здесь должен быть год. Нет, здесь тоже нет. Ладно. Оставим их, как они были. Пианино у нас фирмы Берард. Кто знаком, ребят, с этой фирмой? И здесь также есть вот такая Божья Матерь. И такая вот кукла. Я сразу не заметил, смотрите, здесь спрятана такая толстенная книга. Давайте посмотрим, что здесь. Так. Ну, это не антиквариат, это 1954 год. Интересная коробочка.
от сигар, я так понимаю. Какие-то открытки, записки. Года нет. Письмо. Сейчас попробую. Нет, это конверт. Наверное, вот эта открытка была в этом конверте. Еще что-то есть. Хочу попытаться найти год. Нету. Нет года. Буду искать дальше. В другой стороне этого помещения стоит очередная машинка Зингер. Уже не первая, которую я встречаю на заброшенных домах в Европе. Видимо, был когда-то очень популярный бренд. Наверное, не только в Европе. В другом конце этой же комнаты лежат, я так понимаю, это у нас ноты. Да, это ноты. А здесь я обратил внимание, что есть фотография ребенка, причем фотография относительно современная. Вот, несколько картин. Чехол, скорее всего, из-под музыкального какого-то инструмента. И конверты. О, смотрите, снова 1969 на печати. Вот, это уже второе подтверждение даты 69 год. Интересно. Дом, в который мне посчастливилось попасть, имеет интересную, но трагичную историю, которая началась в 1879 году. Именно тогда Антуан де Филе, известный предприниматель, построил ее. Он хотел создать уютный дом для своей семьи и купил самый большой участок, который был доступен в этом городке площадью 28,5 соток. Помимо большого дома, он создал красивый сад, который в наше время значится как историческая ценность, благодаря тому, что там растет несколько редких деревьев, таких как липа серебристая и лайм летний с надрезанными листьями. У Антуана была дочь Мария. После смерти родителей Мария вышла замуж за француза Жака Жермена. Именно поэтому в архивах вилла называется Вилла Жермен. Жак и Мария были творческими людьми. Она была балериной, а он скульптором. Со временем у них родился сын Пьер. Пьер с детства был окружен искусством. Он восхищался работами своего отца и часто наблюдал за тем, как Жак создает свои шедевры. Под влиянием родителей он также стал скульптором, продолжив дело своего отца. Со временем у Пьера появилась своя семья. Он женился на художнице Катрин, и у них родилось 2 детей – Элизабет и Анри. Двигаемся дальше, друзья. Это был центральный вход. Здесь в коридоре все вещи свалены просто на кучу. То ли люди собирали их, чтобы переехать, то ли наследники собирали и бросили, то ли любители наживы собирали и бросили. В любом случае, я думаю, не 1 десяток лет они здесь лежат. Никому не нужны абсолютно. В эту комнату, как мне кажется, снесли большую часть мебели. Сложили тоже, возможно, готовили, чтобы вывести отсюда. Или у меня есть другое предположение, друзья. Возможно, владелец этого дома занимался дизайном мебели, потому что довольно много расходников, как я вижу. То есть либо 2 варианта, либо мебель просто стоящую здесь разобрали и вот в разобранном виде подготовили, чтобы вывозить, либо владелец был дизайнером мебели. Это мы с вами попытаемся выяснить прямо сейчас. И, кстати, обратите внимание, здесь еще одна вот такая большая буржуйка. Туалет с умывальником были вот такие вот здесь маленькие, а вот ванны или душа на 1-м этаже я не нашел. Идем на 2-й. Я хотел подняться на 2-й этаж, но что я увидел? Погреб. Погреб — это всегда интересно. Ух ты, ничего себе, какой он большой. Ё-моё.
целый Ух ты! Походу винишка заброшенная. А нет, к сожалению, пустые бутылки. Бочки тоже пустые. Может быть, в другой комнате? Да, бочки пустые. Давайте посмотрим, что в другой комнате. О, классный погреб. Знаете, я мечтаю, что у меня когда-то будет частный дом. И я бы хотел себе вот такого размера погреб. Здесь, кстати, вот есть еще выход на улицу. Еще несколько входов сюда. С дома, с улицы. Класс. Это просто бомбический погреб. Смотрите, ребят, как все сделано прям профессионально. А тут, кстати, что-то есть. Бутылки вот эти полупустые. Тут тоже и жидкость. Но я думаю, что все мои зрители прекрасно понимают, что пробовать подобные вещи — это очень глупо в плане здоровья. Да, здесь бы более широкоугольная камера не помешала бы. Как у Вадима, например. Pocket 3. Да, охренительный погреб. Как говорится, мужики и девчонки, ставьте лайк, если хотели бы такой бункер. Ну и, бункер, у меня уже это профдеформация, бункер, погреб. Если бы хотели бы такой погреб, ставьте лайк и напишите. Я бы хотел. Я еще не поднялся на второй этаж, но я уже увидел кое-что, что меня, честно говоря, смущает. Надо очень аккуратным быть. Смотрите, какие полы. Вадим полез на чердак. Это чердак. Так, друзья, я на втором этаже. Здесь, очевидно, были спальни. Но пока что я вижу довольно пустоватые. Еще одна буржуечка. И какой-то портрет стоял, который уже от времени даже не читается. Вот, видите, дом прям в очень плачевном состоянии. Везде верхние этажи прогнили полы, прогнила крыша. И состояние очень аварийное. Друзья, пока я приближался к главной комнате, Вадим решил слазить на чердак. Дело в том, что там была очень гнилая лестница и потолок, который мог обрушиться в любой момент. И мои плюс 40 килограмм по сравнению с ним и 110 килограмм, если бы мы полезли вдвоем, могли бы сыграть с нами злую шутку. Поэтому я покажу вам несколько кадров, которые он там наснимал. Так, тут тоже была спальня. Мебель отсюда, на удивление, вывезли. То есть все вещи оставили, но кровати почему-то здесь нет. Погнали посмотрим, что дальше. Ух ты! Офигеть! Такое я вижу впервые в заброшенном доме. Теперь понятно, почему дом называется «Дом дизайнера». Мое изначальное предположение внизу, что хозяин занимался дизайном мебели, оказалось ошибочным. Теперь мы видим, что человек рисовал и, судя по всему, занимался дизайном скульптур. Я вам сейчас все покажу, и давайте попробуем вместе с вами понять, дизайном чего занимался владелец. Я думаю, что это скульптуры из мрамора. Сейчас все покажу вам подробно, и будет интересно услышать ваше мнение. Я так предполагаю, что вот эти все рисунки — это
дело рук хозяина этого дома. Смотрите, какая красота, невероятный талант. Я рисовать никогда не умел, поэтому я искренне восхищаюсь подобной красотой. Ну, вот это выглядит, честно говоря, очень криповенько. Как мы поняли, дизайнер был глубоко верующим человеком. И здесь вот какой-то такой инструмент. Точнее, не инструмент, прибор. Это очередная буржуйка. Видите, такая необычной формы. Здесь плита была. Ладно, давайте посмотрим остальные рисунки. Красота. Просто посмотрите, какой талант. Еще один рисунок, не такой красивый, уже лежит на полу. Возможно, его же рук дело, возможно, детей, например, он учил рисовать, или у него были ученики. По газете на столе можно попробовать определить в очередной раз год. Ничего себе, смотрите, газета 1921 года. Вот это раритетище. А это 1920-го. Да уж. Какая-то шкатулка лежит. Пустая. Смотрите, в соседней комнате еще его рисунки. В доме царила атмосфера творчества и взаимопонимания. Пьер и Катрин устраивали художественные вечера, куда приглашали друзей и коллег, чтобы делиться своими работами и идеями. Работы Пьера высоко ценились и были представлены не только в музеях, но и в частных коллекциях. Но однажды все изменилось. В 1986 году произошла страшная трагедия, в которой погибли все, кроме Пьера. Несколько лет после этого он пытался забыться в работе, но тишина огромного дома и горе не давали ему покоя. Он больше не смог находиться в этом доме и покинул его навсегда. Что с ним случилось дальше, к сожалению, неизвестно. В 2004 году этот дом отнесли к историческому наследию региона, но на этом, к сожалению, все. Его не восстановили и не сделали музей. Дом разрушается под влиянием природы, и, вероятно, через несколько десятков лет этот участок государство продаст новому владельцу, который создаст здесь новую историю. Подобные места, друзья, к сожалению, не вечные. И я рад, что мне удалось запечатлеть этот дом и рассказать вам эту историю. Друзья, очередное топовое заброшенное место пополнило мою коллекцию. Я надеюсь, что вам очень понравился этот дом. Я буду ждать вашу обратную связь в комментариях, ваши лайки, потому что все эти простые действия помогают этому видео и каналу в целом расти, чтобы я мог снимать для вас больше подобного контента. Напоминаю также, что у меня есть телеграм-канал. Подписывайтесь на него, чтобы быть в курсе всех новостей. И буду очень благодарен, если вы найдете возможность поддержать новые выпуски на Бусти. Всего лишь от 50 рублей в месяц. Это реально очень важно для меня, чтобы я мог продолжать снимать подобные удивительные места по всему миру. Благодарю вас за просмотр. Увидимся в следующем заброшенном месте.